Здравствуйте, дорогие друзья! С вами на связи Елена Селемянкина. Приветствую вас на своем канале Школа рукоделия Елены Селемянкиной. Наконец-то я смогла исполнить свою давнюю мечту. Я очень хотела иметь камин у себя дома, но так как возможности квартиры не позволяют делать натуральный камин, поэтому я сделала для себя своими руками фальш-камин. Он ничуть не хуже, чем натуральный. Вы можете видеть его у меня за спиной. Я думаю, он вам тоже понравится. В своем мастер-классе я хочу рассказать, как я создавала этот шедевр.